Николай Сладков, бюро лесных услуг. Нагрянул в лес холодный февраль, на кусты сугробы намел, деревья инеем опушил, а солнышко хоть и светит, да не греет. Пригорюнились птицы и звери, как дальше жить? Хорек говорит: спасайтесь, кто как может. А сорока стрекочет: опять всяк сам за себя? Опять поодиночке? Нет, чтоб нам сообща против общей беды. И так уж все про нас говорят, что мы в лесу только клюемся да грыземся. Даже обидно. Тут заяц ввязался. Правильно сорока стрекочет. Один в поле не воин. Предлагаю создать бюро лесных услуг. Я вот, к примеру, куропаткам помочь могу. Я снег на озимях каждый день до земли разрываю. Пусть они после меня там семена и зелень клюют. Мне не жалко. Пиши меня, сорока, в бюро под номером 1. Есть такие умные голова и в нашем лесу, обрадовалась сорока. Кто следующий? Мы следующие, закричали клесты. Мы шишки на елках шелушим, половину шишек целыми вниз роняем. Пользуйтесь, полевки и мыши, не жалко. Заяц-копатель, клесты-бросатели, записала сорока. Кто следующий? Нас запиши, проворчали бобры из своей хатки. Мы осенью столько осин навалили, на всех хватит. Приходите к нам, лоси, косули, зайцы, сочную осиновую кору до ветки глодать. И пошло, дятлы дупла свои предлагают для ночлега. Вороны приглашают на падаль, вороны свалки показать обещают. Сорока еле записывать успевает. Притрусил на шумы волк, ушами попрядал, глазами позыркал и говорит: запиши и меня в бюро. Сорока чуть с дерева не упала. Тебя, волка, в бюро услуг? Что же ты в нем хочешь делать? Сторожем буду служить, отвечает волк. Кого же ты сторожить можешь? Всех сторожить могу. Зайцев, лосей и косуль у осинок, куропаток на зеленях, бобров в хатках. Я сторож опытный. Овец сторожил в овчарне, кур в курятнике. Разбойник ты с лесной дороги, а не сторож! Закричала сорока. Проходи, проходимец, мимо! Знаем мы тебя! Это я, сорока, буду всех в лесу от тебя сторожить! Как увижу, так крик подниму! Не тебя! А себя сторожем в бюро запишу. Сорока-сторожиха. Что же я, хуже других, что ли? Так вот и живут птицы-звери в лесу. Бывает, конечно, так живут, что только пух да перья летят. Но бывает и выручают друг друга. Всякое в лесу бывает.